Друзья, привет! Сегодня хотел бы рассказать о скрытых функциях ножей Victorinox. Парочка у меня имеется, 111 солдатский нож и 91 мм офицерский нож. Итак, начнем. Здесь имеется штопор, кроме прямого назначения открытия винных бутылок. У него имеется тоже такое полезное свойство, как развязывание, помощь при развязывании узлов. Вот, допустим, узел. Очень удобно его сюда запустить, штопор этот, и распустить. Леска, веревка, шнур. Все ему по силам. +1 в карму. Так, далее. На 91 мм отвертка. Шлицевая. Отвертка очень хорошо подходит для вот этой штуки. Сюда ее можно ставить. Это как головка для накидных ключей. Бывает вообще с магнитиком. Вообще идеально она становится. И сюда можно разные насадки, отвертки, всякие воротки, там торксы различные. Работать как отверткой. Таким образом. То есть можно больше непосредственно под болт. Ну, конечно, тяжелый болт вывернут, то есть хорошо завернутый им не получится. Но такое что-нибудь профлист со забора открутить, это вполне подойдет. 91 мм подходит идеально. На 111 здесь больше размер этой отвертки, поэтому оно, то есть можно, конечно, но не так удобно, как это будет действовать. В общем, еще плюсик в карму этому ножу. Так, на ножиках с пилой, особенно 111 мм, под пилу свободно можно поместить иголка с ниткой. Можно даже несколько ниток намотать под разные, там белую, черную и, допустим, защитный цвет в поход куда-нибудь, или так просто носить, мало ли что. Под пилу зажимается, все носится вообще идеально. В случае чего, опа, и подремонтировать одежду, там палатку, что-нибудь вполне, очень даже. Так, ну а если, допустим, нет пилы, но нужна иголка швейная, то вот можно, сейчас, секунду, братья, секунду, то под внутрь пинцета ее можно вот так вот, таким образом. Я не знаю, наверное, это большая сильная иголочка, в этот пинцет не войдет, возможно, меньшего размера. Ну, в принципе, помещается, да, в случае чего. Где иголка? Вот иголка. Ну, только нитку придется намотать куда-нибудь другое, на другое какое-нибудь, катушку какую-нибудь там, я не знаю, на палец под кольцо намотал, и там ходишь такой весь, нитка, 80-й левел, короче, выживальщик, пацаны, нефиг делать. Так, иголка, с этим понятно, функции тоже справляется, нечего делать. Так, ну, стандартная открывашка Victorinox, это есть и на 111, на многих 111 моделях. Вот,
смотрите, идентичный. Функция, которую я для себя вычислил по производственной деятельности своей. Провод. Зачистка провода. Огибается. Оп. Иди сюда, называется. Иди сюда. Вот, опа, да? Легко, легко и комфортно. Сейчас, секунду. Секунду. Оп, оп, легко. Легко. Здесь у меня дополнительный запил. Снятие изоляции. Для тонких проводов. Но это я показывал в предыдущих роликах. Если надо подровнять эти провода, тоже это вполне себе справляется с этой функцией. Вот, смотрите, пожалуйста. Может быть, чуть неровно. Сейчас еще раз повторим. Вуаля. Все под джек, там под разъем. Все отлично идет. С этим понятно. Еще одна функция. Неожиданная, да? Да? Согласитесь, да? Грейпфрут. Ну, апельсины, знаете, бывает часто. Апельсины там. Чистишь пальцы, аж ногти отлетают. Нечего делать, смотрите, братья. Крюком цепляется. Хоп. Спиралька. Чик. Чик. Приятного аппетита, месье. Как вам такое, Илон Маск? Я тоже думаю, неплохо. Еще плюс сколько тут? Плюс 100, короче, в карму. Вот оно, ребята, вот. Пожалуйста. Грейпфрут. Натурпродукт. Так, фу. Запах, конечно, эфирные масла погнали. Интересно получилось. Надо было последним пунктиком это ставить. Ставить в видосик. Ну ладно. Ничего, переживем. Класс. Аромат бомба. Так. Зубочистка, да? Здесь, в офицерском. Первое, если там руки замерзли, ногти короткие, нельзя зацепить вот этой штукой, вот этим вот зубцом зубочистки. Можно открывать инструменты. Нормально все происходит. Раз, два, три. Вы видите, да? Все по фэншуям. И плюс ко всему, ей можно такие вот стяжки пытаться отжимать. Ну что-то у нас с этим сегодня не получается, да? Что-то не выходит. Думаете, не получится, да? А я думаю, получится. Вот оно, ребята. Отжали мы стяжку. Эту зубочистку ставим на место. Так. Ну, это как бы основные такие скрытые функции, которые я, может, у кого-то подсмотрел. Некоторые сам придумал, додумал. В частности, по кабелю, апельсину. Это чисто мои разработки.
Так что, если нравится, лайкосики ставим. И пишем, какие еще у вас есть скрытые функции для ножей Victorinox. Все, всем мир, удачи, всем пока.